Новость дня. Телеведущий Владимир Соловьев стал мастером спорта по стрельбе. Короче говоря, телеведущий Владимир Соловьев получил звание мастера спорта по практической стрельбе. Официальный документ был вручен ему сегодня министром спорта России, то есть 12 февраля, Михаилом Дегтяревым. Поздравляю Владимира Соловьева с присвоением звания мастера спорта России по практической стрельбе. Подписал фото Дегтярев Телеграм в телеграм-канале «Пулемет Дегтярева». Вперед, Россия!